Я поднимался ночью по темному подъезду и слышал шаги на полшага позади, слишком поздние для эха, будто кто-то согласовывал свой ритм с моим, учась у меня ходить. На 10-м приложил ладонь к нашей двери и понял, что трехкратный стук раздается изнутри, вежливый и знакомый, как мой собственный сигнал «Я домой», «Жены нет, уехала вчера». Тогда кому я собираюсь открывать? Повернул ключ, и из спальни снова 3 раза, на полтона ниже. Спросил «Кто там?» И тот же вопрос вернулся моим голосом. Не как эхо, а с примеренной интонацией. Я вспомнил слухи жильцов от 3-й двери. Ее нельзя открывать, когда стучат правильно. Откроешь, и за порогом окажется не комната, а другая лестница, на которой живет кто-то с моими ключами и привычками. Фонарик осветил коридор, дверь спальни без ручки взглянула пустыми отверстиями, и я начертил мелком тонкую линию поперек пола. Не чтобы остановить его, а чтобы остановить себя. По ту сторону кто-то будто тоже провел ногтем по коробке, зеркаля жест. Тишина расправилась, как темный пролет, и я понял. 3-я дверь – это момент согласия, когда чужое терпение дождалось моего «войдите». Свет сел, теплое дыхание легло к щели у пола, и опять 3 удара, почти извиняющиеся. «Уходи», – беззвучно сказал я. «Уходи», – повторили мои губы изнутри. Я накинул цепочку, все задвижки, зная, что если дверь открывается не наружу, а внутрь меня, железки не помогут. Дальше шорохи, мои шаги в глубине, где пола уже нет, только тьма, удлиняющая лестницу. Под утро дверь спальни чуть дернулась, но не открылась. Я положил ладонь на холодный металл и почувствовал с той стороны свое же тепло. Похоже, она остается закрытой, пока стук правильный и вежливый, и откроется лишь в тот вечер, когда забуду спросить «Кто там?» и из вежливости сам отдам ключи, чтобы не задерживать соседей у лифта.